Я приветствую вас, дорогие друзья. И сегодня я хотел бы поговорить о самой загадочной, мистической личности в служении церкви. Это третья личность Божества, личность Духа Святого. Иисус однажды сказал своим ученикам, что лучше для вас, если я уйду, потому что если я не уйду, то Утешитель, Он не придет. Сам Господь Иисус, Он сказал, что лучше, чтобы личность Духа Святого, третья личность Божества, она присутствовала с нами и была в нашей жизни. И мы прекрасно знаем теологию о Духе Святом, что Дух Святой сошел в день Пятидесятницы на апостолов, 120 учеников, и так началась церковь. И мы видим развитие церкви, мы видим в книге «Деяния апостолов», но фактически это были деяния Духа Святого. Я не знаю, но я думаю, вы согласитесь, что так сильно недостает сегодня тех деяний Духа Святого, о которых мы читаем в Писании. И знаете, я исследуя эту тему, я увидел, что есть определенные вещи, которые привлекают Дух Святой. Я думаю, что каждый из вас, как служитель, как пастор или просто как человек, который посещает церковное воскресное служение, вы ощущали присутствие, силу Духа Святого очень сильно на одних собраниях, на одних служениях церкви, и в другое воскресенье вы не ощущали этого. Конечно, он присутствует, но концентрация его присутствия, присутствие Царства Божьего совсем другая. Как бы нам хотелось, чтобы мы действительно переживали каждое воскресенье, каждый день в своей жизни это присутствие, славное присутствие Духа Святого. И на самом деле Библия говорит, что Царство Божье – это праведность, мир и радость, которую несет Дух Святой. Именно третья личность Божества, Дух Святой, Он приносит атмосферу Божьего Царства. И мне бы хотелось, как пастору, как служителю, чтобы Дух Святой действительно пребывал в моей жизни каждый день от славы в славу. И на служениях точно так же, чтобы люди переживали это присутствие Царства Божьего. И вы знаете, есть пророческий образ, Бытие, 8 глава, когда Ной выпускал голубя. Помните, когда закончился потоп, и Ной решил выпустить голубя, чтобы посмотреть, есть ли суша, образовалась ли суша. И мы знаем, что один из символов Духа Святого – это голубь. И он выпустил этого голубя, и написано, что через какое-то время этот голубь вернулся. И буквально там написано, Бытие, 8 глава, что не нашлось места для голубя, где бы он мог поставить свои ноги. И вы знаете, это для меня как пророческий образ, что Дух Святой, Он ищет место, куда бы Он мог прийти. И не просто прийти и уйти, а прийти и остаться. И я прекрасно понимаю теологию Духа Святого, что Дух Святой сегодня с нами. Дух Святой сегодня сошел на церковь, и Дух Святой пребывает сегодня на земле. Но, как говорил я ранее, вы согласитесь со мной, что нам недостаточно Его, нам хочется больше Его присутствия, больше переживания Царства Божьего. И я хотел бы обратиться к Писанию. Евангелие Иоанна, 1 глава. И вот отрывок, который написан здесь, с 29 стиха. На другой день видит Иоанн, идущего к нему Иисуса, и говорит: «Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира». И 32 стих написано: «И свидетельствовал Иоанн, говоря: я видел Духа, сходящего с неба, как голубя, и пребывающего на нем». И слово «пребывающего» – это глагол продолжительного действия, то бишь это говорится о том, что Дух Святой сошел на Иисуса Христа, и Он остался на Нем. И это то, о чем я хочу говорить сегодня. Мне хочется, чтобы Дух Святой не приходил и уходил, а Он пришел и остался на наших жизнях, на наших собраниях, в наших городах, в наших странах, чтобы Дух Святой могущественно двигался, продвигая Царство Бога с чудесами и знамениями, спасение грешников. И вот что я вижу. Я вижу, что Дух Святой сошел на определенную природу.
И Иоанн, он говорит, это природа Агнца Божьего. И я знаю, что долгое время в церкви культивировалась природа не Агнца. Конечно, мы принимаем Иисуса Христа как Агнца, но нам бы хотелось силы, нам хотелось бы власти. И очень много времени в церкви культивировалась эта природа, я бы сказал, природа льва, потому что это другая природа Иисуса Христа. И мы хотим, нам импонирует эта природа власти над бесами, силы исцелять больных, воскрешать мертвых. Нам хочется эта природа. Мы желаем, мы культивируем эту природу через учение о вере, через различные учения, которые действительно поднимают. Это библейские учения, которые поднимают нашу веру. Но, друзья, я хотел бы обратить внимание, что Дух Святой не сошел на природу льва Иисуса Христа. Он сошел на природу Агнца. Как бы нам хотелось действительно, чтобы мы ходили во власти и в силе, но очень важно правильно расставить акценты. Я хотел бы прочитать в Откровении 5 главу, чтобы мы увидели на самом деле, на ком и на что приходит Дух Святой, что нравится Духу Святому. И 5 глава Откровения, смотрите, с 5 стиха, здесь написано: «И один из старцев сказал мне: не плачь, вот лев от колена Иудина, корень Давидов, победил и может раскрыть эту книгу и снять 7 печатей». И я взглянул. Знаете, если бы действительно кто-то сказал, вот сейчас в эту дверь войдет лев. Вы еще не видите льва, но вы сразу представляете, вы ожидаете, что войдет лев в своей силе, в своем могуществе, в своей красоте. Вы ожидаете этого льва, и вдруг открывается дверь, но там не лев, там совсем другое животное. Это то, что написано здесь. Это то, что переживал Иоанн. Когда ангел сказал ему: не плачь, только лев из колена Иудина может снять эти печати. Не плачь, вот он идет, чтобы сделать это. Иоанн посмотрел, но он увидел не льва. Кого же он увидел? И я взглянул, и вот посреди престола 4 животных и посреди старцев стоял агнец, как только закланный, имеющий 7 рогов, 7 очей, которые суть 7 духов Божьих, посланных во всю землю. И мы снова видим природу не льва, природу агнца, на котором почиет могущество Духа Святого, потому что здесь говорится об атрибутах Духа Святого. 7 духов Божьих, 7 очей, 7 рогов. Это говорится о личности, полноте Святого Духа, который был на агнце. И я скажу вам, что на самом деле Дух Божий сходит на природу агнца. И когда Дух Святой сходит на природу агнца, как это было с Иисусом Христом, Иисус Христос начал действовать в природе льва, в силе, могуществе и власти небес. Но очень важно, чтобы мы правильно расставили акценты, чтобы мы искали не природу льва, но мы искали и раскрывали в себе природу агнца. Что характеризует природу агнца? И здесь Иоанн, в Евангелии Иоанна, 1 глава, 29 стих, он говорит о жертвенном агнце, об Иисусе как о жертвенном агнце. И мы знаем в Писании, что символизирует или какие атрибуты несет в себе, или символы несет в себе жертвенный агнец. Прежде всего, он должен быть без порока. Что-то такое для нас – это чистота, это святость в нашей жизни, в каждой сфере нашей жизни. Мы должны стремиться уподобляться Господу Иисусу Христу, избавиться от наших грехов, тайных греховных мыслей, тайных греховных желаний, быть мотивированы чистотой и святостью Царства Божьего. Второе, что представляет собой жертвенный агнец, это же, конечно, кротость. Кротость. Что для нас кротость? Это смирение. Мы должны быть смиренными людьми.
Мы знаем прекрасно, что Божья благодать, она даруется смиренным, и Бог противостоит гордым. Мы должны просто быть внимательны к всяким мотивам нашим сердцем, всяким посылам, чтобы мы не превозносились над другими людьми, чтобы мы ходили в смирении Агнца. И третье, что символизирует жертвенный Агнец, это жертва. Это посвящение, это полное посвящение каждой сферы нашей жизни. Просто Богу Отцу, Богу Сыну и Богу Духу Святому. Полное послушание и подчинение каждой сферы нашей жизни Господу Иисусу Христу. И это те сферы, которые мы должны культивировать. Это то, что нравится Духу Святому. Я повторюсь, Дух Святой, Он сошел на природу Агнца в Иисусе Христе. Это чистота, святость, это жертвенность и это смирение. Друзья, давайте будем культивировать эту природу Агнца внутри нас, в наших церквях, в нашем служении. Давайте будем культивировать эту природу Иисуса Христа. Это то, что привлекает Духа Святого. И я верю, что наше собрание, наши жизни, они изменятся. И Дух Святой не будет просто приходить и уходить. Он придет и останется, и будет умножать присутствие Царства Божьего в нас и через нас. Пусть Бог благословит нас.